Так, добрый день. Я думаю, что была хорошая такая игра, борьба с обоих сторон. И если одна команда убегает, как это было в первой четверти, будивельника удалось первой четверти, другая команда делает все, чтобы поймать ее. Да. И наоборот, как мы оторвались в третьей четверти, будивельник сделал все усилия, да, чтобы была интересная и ровная концовка. Так что оба команды старались изо всех сил, да, и сегодня мы сыграли лучше, да, и, и потому и выиграли. Несмотря на то, что были у нас спады, как я уже сказал, первая четверть и четвертая, ну, не вся, но частично, так что есть над чем работать. и впереди ждет нас, да, конечно, еще послезавтрашняя игра с Киевом и плей-оффы, так что, так что самые важные игры, да, и, и только впереди. на тренера. Спасибо. Спасибо.